Святошная атмосфера пануе сегодня во всех храмах Брешшины. Велик день у воскресения Христова худко пошнуть означать православные и верники и инших конфессий. Як рыхтуются жихары областного центра до свята, и какие традиции иснуют у их, расскажет Катярина Страха. Ввялікая субота, апошні дзень паста. Па По старажытнай традыцыі на перададнісвяты вернікі асвячаюць у храмах велікодныя стравы, кулі чывырабы з мяса і яйкі. Усю гэта будзе на стале, калі пачнецца святкаванне. У брэсці набажэнствы сёння праходзяць з самага ранку. Працягнуцца яны да конца дня і скончатцца ўрачыстай веілікоднай усяночнай службай. это праздник всех праздников самый великий праздник и к нему мы готовимся еще соблюдая 40дневный пост вспоминая на страстной седмице о страданиях христовых эти два слова Христос воскресе перевернули все сознание человека и они являются основанием того что мы с вами созданные для вечности можем получить эту вечность глядя на подвиг воскресшего христа всех с праздником христос воскресе Слово «велик день» пришло до нас с греческой мовы, означая «яно сбавление». Для христиан это свято – великая подея, до якого они ставятся с глубокой повагой и урочистостью. Это наибольший праздник, который в моей жизни вот вообще есть и который мы больше всего с семьей своей почитаем к этому дню выпекаются куличи пасхальные красивые, яйца красятся. Обычно еще все эти яйца старались положить в какую-то зелень, знаменующую то, что это обновление природы, что идет именно Христос несет нам радость во всем. Празднуем мы Пасху давно, еще в те запретные времена, потому что мама моя тоже была в церкви, постоянно при церкви. Ну и как сложилось уже с тех далеких времен, так и мы теперь празднуем. У один день с православными велик день в этом году отзначить и верники римско католической церкви. Мы им, им пнемся отзначить это свято, как оно принесло плену жити верующих, жити христиан. Это час особливой ласки, час, когда верим шмат людей наближается до Бога, обновляется духовно, користается святыми сакраментами. Это светлые Пасхи и святы и жадаю, как для кожного веры, что они были наполнены Божьей присутностью и великодной радостью. А на тэрыторыі свята васскресэссенскага сабора сёння разгарнулася перасвяточная выстава кірмаш мастацкіх вырабаў. Іх змастравалі да свята вялі дня выхаванцы аддзялення дзённага знаходжання для інвалідаў тэрытарыяльнага цэнтра Маскоўскага района. Такім чынам жыхары брэсчыны падрыхтаваліся да сустрэчы галоўнага царкоўнага свята і ўжо зусім хутка ў дамах і храмах прагучаць словы Христос у васскрес. Кацяры настрах Алекс александр севіцкі Миколай каваллёў абласныя навіны рэест.